А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином, представьте, браты, что есть стены у дельфина, коридоры длинные, окна, решетка, лепнина, и люди спинами кверху, ну как дельфины в вечном плавании. За деяния злые там не принято считать дни, считать годы, и нет звонка второго вестника свободы. Там поломаются самые дерзкие грешники, мерзкие, у которых слезы все прессы.